Цыганское гадание, ваше любимое, 100% точности. Давайте посмотрим, что стучит в ваши двери. Семерка кубков, карта выбора. То есть будете сделать какой-то важный выбор, возможно, он касается вашей личной жизни. Что еще? Что бренчит? Бренчит то, что триггерит нас, да, то, что нас раздражает, заводит. Паш посохов. Но если это не детские какие-то проблемы могут быть с детьми, да, то здесь желание учиться, желание узнать что-то новое. Что уходит из вашей жизни? Семерка мечей, уходит нечестность, уходит предательство. Что приходит? Колесо фортуны, динамика, движение, дорога какая-то, перемена, место жительства, место работы, может быть. Что на крыльце? На крыльце пятерка пентаклей. Вот тут тоже у многих проиграется переезд, да, возможно, собираетесь переезжать, и вот оно здесь случится, да. Чем дело кончится? Четверка кубков. Вот какое-то изобилие будет здесь, дом, полная чаша, может быть, будете что-то праздновать, да, с друзьями, в компании, какой-то стол, застолье и так далее. Чем сердце успокоится? Туз мечей, внесется ясность. Давайте уточняющую карту. Ясность во что? Туз мечей может быть достаточно резкая карта. Справедливость. Вот у кого-то решится здесь суд, и, возможно, в вашу пользу здесь по справедливости, да? А у кого-то здесь проиграется выяснение отношений, разрыв, расставание, и вот все, как оно должно быть. И все решится полюбовно, по шестерке кубков. Все решится так, как вам будет комфортно, по любви, по сердцу, по истине. Пусть будет так.